Господа нашего Иисуса Христа, по милости Господней мы имеем возможность сегодня прославить нашего Господа. И здесь присутствует Господь. Если кто-то не ощущает Его присутствие, то это не с Божьей стороны что-то случилось. Это случилось с нашей стороны. Все, что здесь мы делаем во славу Господа. И эту славу Господь принимает. Когда мы читаем Евангелие от Иоанна, в 1 главе есть очень хорошее место Священного Писания, интересные слова такие, которые говорят о славе Господа. 14 стих. «И Слово стало плотью, и обитало с нами, полное благодати и истины, и мы видели славу Его, как славу единородного от Отца». Господь Иисус Христос отождествляет себя с Отцом Небесным. И как Сын Человеческий отождествил себя с людьми. И для того, чтобы мы ощутили Его присутствие, чтобы мы ощутили эту славу Его, Он явил однажды эту славу людям. И Иоанн свидетельствует о Нем. Его свидетельство было такое, что вот Агнец Божий, берущий на себя грех мира. И Иисус Христос стал служителем людям. Он служил людям. И Он говорит такие слова, что Сын Человеческий пришел не для того, чтобы Ему служили, а чтобы послужить людям. То есть Его было служение людям. Теперь мы, когда Он взошел на небо, когда Он стал одесной Отца Небесного, автор послания к евреям в 3 главе говорит, что вы уразумеете посланника и первосвященника исповедания нашего. То есть мы должны его понять. И Он находится среди нас, наставляя нас Духом Святым через Слово Божие. Брат предо мной читал место Священного Писания, где Иисус Христос прочитал слова, чтобы были понятны людям. Там сказано, что когда Он прочитал это место Священного Писания, глаза всех были устремлены на Него. И Он сказал несколько слов. И какова была реакция людей, которые должны быть в синагоге, которые, находившись в синагоге, должны были благоговейным, потому что в это место они собираются, должны быть в благоговении. Какова была их реакция, когда Христос сказал, что исполнилось эти слова вот сейчас. И люди не поняли Его. Каковы были их суждения? Не Иосифов ли это сын? Не Мария, матерь Его, братья Его среди нас? Кем ты себя делаешь? Братья и сестры. И Христос сказал такие слова, что не бывает в своем Отечестве пророк в чести. То есть честь в Его Отечестве Ему не возносится. Но мы знаем, кто Он. Таково суждение людей, потому что это греховная природа человека. И вот Господь хочет, чтобы мы стали подобны Ему. Чтобы мы подражали Ему, потому что Он является образом Божьим. И однажды Он сказал, что что сотворил человека по образу Божьему. То есть и этот образ мы должны олицетворять. Мы должны в Его подобие быть Его подобием, в Его образ преображаться. Это сегодня задача каждого христианина. Потому что Христос, будучи образом Божьим, явил славу Отца, олицетворил себя с грешными людьми. Стал как человек. И грехи человеческие, апостол Петр пишет, что взял на себя наши грехи и вознес их телом своему древу, чтобы мы избавились от них и жили для правды. Не всегда нам это получается. Не всегда у нас все выходит гладко. Потому что в этом мире мы живем, который пропитан грехом, который сегодня старается зло на зло говорить добром
и черное говорит, что это белое, и это все хорошо. Мы сегодня видим, какие проблемы в обществе. И часто появляются проблемы и в церкви. Вот на тот момент, когда Иисус Христос сказал, что эти слова исполнились сейчас, сразу возникла проблема. Люди стали неуправляемые. То они сидели в синагоге или стояли в синагоге. По фильму, там, вот, где Христос говорит эти слова, там люди сидят. Там, может быть, стояли. Но вот реакция людей, люди стали неуправляемые. И вот Господь Иисус Христос хочет, чтобы Его дети, которые хотят отображать Его образ, они были послушны, потому что Иисус Христос был послушен. Апостол Павел пишет, что был послушен до смерти и смерти крестной. Смирил себя. То есть это был Его образ жизни. Образ служения людям. И мы, живя на этой земле, ставшие детьми Божьими, лишь только потому, что мы приняли Иисуса Христа. Бог принял нас в свою семью. И апостол Павел в первом послании к Коринфянам, он говорит о том, что он сеет семя. Он говорит, что я насадил, Аполлос поливал. Это 1 глава 1 послания к Коринфянам 6 стиха. Говорит, посему и насаждающий, 7 стих, и поливающий есть и что, а все Бог возрастающий. Насаждающий и поливающий суть одно, но каждый получит свою награду по своему труду. Ибо мы соработники у Бога, а вы Божье нива и Божье строение. Я, по данной мне от Бога благодати, как мудрый строитель положил основание, а другой строит на нем, но каждый смотри, как строит. Ибо никто не может положить другого основания, кроме положенного, которое есть Иисус Христос. Строит ли кто на этом основании из золота, серебра, драгоценных камней, дерева, сена, соломы? Каждого дела обнаружится, ибо день покажет, потому что в огне открывается, и огонь испытывает дело каждого, каково оно есть. У кого дело, которое он строил, устоит, тот получит награду. А у кого дело сгорит, тот потерпит урон, впрочем, сам спасется, но как бы из огня. Это послание, читающие Библию знают, что послание было написано в церкви, находящейся в городе Коринфе. Это была одна из проблемных церквей. И апостол Павел, он ей уделил самое большее внимание. До нас дошло только 2 послания, которые вошли в канон Священного Писания. Историки говорят, что их было больше, где апостол Павел писал и увещевал эту церковь. И вот он разъясняет им о том, что служителя Божьи, они одно целое. Они стараются донести Слово Божие до слушающих, до церкви. В данный момент церковь. И мы знаем, что церковь – это люди, или это собрания, которые собраны во имя Иисуса Христа, которых объединяют одни цели, которые служат одному Господу. Это собрание или церковь Божья. Потому что церковь, это слово, оно перешло как в церковный словарь. Переводится как собрание. А мы знаем, что собрания бывают очень разные. Но вот именно, что когда мы говорим, что о церкви, то мы понимаем, что это собрание во имя Господа Иисуса Христа. Что Он находится среди нас, что мы должны ощутить Его присутствие, что каждый из нас должен настроить себя на встречу с Господом в церкви, то есть в собрании детей Божьих. И если мы не настраиваем себя, то мы, идя по этому миру, где-то сделали какую-то ошибку. Пошли по какой-то другой дороге.
И там наткнулись на палатку, у которой есть акция по раздаче кривых очков, которая все показывает не так. И вот апостол Павел говорит, что ты смотри, как строишь. А когда мы одеваем другие очки, когда мы думаем, что в них будет лучше видеть, получается противоположный эффект, отрицательный. И вот в нашем строении нам говорится о том, что есть основание. Основание является Иисус Христос. И в церкви другого основания не проповедуется. Мы проповедуем кого? Христа распятого, воскресшего и вновь грядущего. То есть, смотрите, какой промежуток времени. Мы проповедуем в собрании распятого Христа. Мы говорим о том, что Христос умер за наши грехи, воскрес для нашего оправдания. И во второй раз придет не для ожидающих, не для того, чтобы поднять грехи многих, а для ожидающих Его воспасения. В этот промежуток времени мы проповедуем об Иисусе Христе. Мы совершаем заповеди, которые Господь сказал, что идите научитесь и народу крестьяне по имя Отца и Сына, учитесь соблюдать все, что я повелел вам. То есть заповедь крещения. И одна из заповедей, к которой мы всегда, каждый член церкви должен подходить индивидуально, потому что это наши личные отношения с нашим Господом, где каждый человек может проверить только себя, потому что Бог сердцевидец, Он может проверить всех, а мы можем проверить только себя. Вот в этой заповеди есть хорошее предупреждение. Да испытывает же себя человек, то есть проверяет себя человек. Потому что с греховной природой, с грехом, который вошел в этот мир, человек потерял способность видеть дальше. Как сегодня говорят о том, что дальше своего носа не видит. Но нос можно увидеть только в зеркале. Нос можно увидеть только в зеркале. Как мы не можем, как говорится, посмотреть на него, мы не в состоянии увидеть. Так, сегодня вот греховная природа исказила понимание человека. Человек перестал правильно понимать, правильно мыслить. И этому радуется сатана. И наше строение, оно должно быть испытано. В свое время Бог испытает. Дальше, в 4 главе, 5 стихом, апостол Павел говорит, 1 послание Коринфянам, 4 глава, 5 стихом. Поэтому не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит скрытое во мраке, и обнаружит сердечное намерение, и тогда каждому будет похвала. Значит, в период времени, когда Иисус Христос умер, когда Иисус Христос придет за своими, есть хорошее предупреждение, хорошее пожелание от Господа через апостола Павла. То есть Господь видит своих детей, Он их испытывает, Он знает их наклонности, что человек будет делать, идя за Господом. И вот наряду с тем, что Он строит, Он может оценить строение другого человека или осудить его. То есть не судите прежде времени. То есть как человек ведет свою жизнь, что вы не делаете так. Придет время, когда Господь будет судить не то, что внешнее, а то, что сокрытое во мраке. Мрак – это не всегда то, что мы говорим, что мрак – это мы символизируем его с грехом, мы символизируем его с чем-то нехорошим. Но мрак – это то, что часто не видно для взора человеческого. Оно пред Господом. Сокрытое во мраке. Когда Моисей давал постановления, законы, уставы народу израильскому, то он сказал, что то, что открыто, то открыто для нас и для наших детей. А то, что сокрыто, оно сокрыто для Господа. Оно во мраке. То есть оно в темноте. Значит, Бог не дает нам возможности увидеть его. Оно для Господа. И вот враг лукавый, он всегда старается, чтобы мы заглянули в этот мрак. Он всегда старается, чтобы мы посомневались в Божьей любви.
чтобы мы посомневались в ком-то другом, в своей брате, в своей сестре, рядом с нами сидящих. Посомневались в служителе, посомневались в Господе. И это делает враг лукавый. И вот апостол Павел, или Господь через апостола Павла, он дает совет: не судите никак прежде времени, пока не придет Господь, который и осветит сокрытое во мраке, и обнаружит сердечное явление, и тогда каждому будет похвала. То есть Господь будет каждого оценивать, каждого будет освящать, каждому будет давать награды. И вот во втором послании Коринфянам, в 5 главе 10 стиху сказано, что всем нам должно явиться пред судилище Христово. Для чего? Чтобы получить. Что мы делали в теле? Добрые. То есть, как мы строили. Один проповедник сказал, что он в детстве с ребятами подпалили хорошую скирду, метров 100, говорит. Горело очень, говорит, хорошо. И, говорит, в этой скирде, говорит, было очень много ходов. И вот во время, когда она горела, мы, говорит, старались пробежать по этим ходам. И вот один, говорит, из ходов был уже пересыпан, потому что очень сильно горело. И вот, говорит, это было ощущение не из приятных. Как, говорит, старались выбраться с этого стога. Вот, когда, говорит, вышли, говорит, весь стол в огне. И мы выбираемся с этого огня. Это сейчас, говорит, я понимаю, что значит спастись из огня. Для нас, говорит, тогда было так интересно. Говорит, сейчас, у нас, говорит, это как бы для многих людей это экстрим. Люди сегодня на резинках сбрасываются с моста, летят в свободном полете. Они ищут адреналина, они ищут этого экстрима. Но, говорит, тогда, говорит, для меня это было, говорит, хорошая наука. Братья и сестры, мы часто читаем Слово Божие, и Слово Божие нас научает, как нам жить на этой земле, как нам строить. И вот материалы, которые говорят о том, они испытываются в огне. И от того, как мы строим. Вы знаете, есть такая сказка о 3 поросятах. Все мы знаем в детстве, да? И вот как строили, да? И вот пришел, у одного дом не получился, у второго дома, не устоял, не удержал, а у третьего устоял. Это говорится о том, что как человек, то есть это, если светское говорит нам о том, научает нас, что нам нужно подумать, нам нужно все взвесить, нам нужно построить, правильно это сделать. И если мы не будем правильно это делать, не будем обращать внимание, то мы уподобимся строителям, о которых сказана притча, о 2 строителях. Помните, да? 2 строителя. Один построил дом свой на песке, а другой построил дом на камне. Пришло время испытаний. И вот если природное явление испытывает строение, то наше строение духовное будет испытывать сам Господь. Наше строение духовное будет испытывать сам Господь. Мы начинали перед хлебопреломлением, я начал проповедь о благодати, где написано, что явилась благодать спасительная для всех человеков. То есть Бог предлагает всем строить. Бог предлагает хорошее основание. И вот только дети Божьи, они могут выбрать правильный материал, потому что Бог дает мудрость. Бог научает нас в своей книге Библии, то есть своим словом, которое богодухновенно и полезно для научения, для обличения, для исправления. Так сказать, да будет совершен Божий человек, ко всякому доброму делу приготовлен. Дело строения – это очень серьезное дело. И от того, как мы будем строить, испытывать будет Господь. И вот придет время, когда мы предстанем на суд Христов.
не для того, чтобы быть осужденными, а для того, чтобы получить награду. Апостол Павел говорит в своих посланиях, что бегущие бегут на ресталище все, но получает один. И он говорит, что вы бежите, чтобы получить. И вот мы на вот этих вот наших жизненных путях проходим к своему финишу. И вот о том, что мы получим, зависит от нас. Когда завершался путь апостола Павла, он пишет, что крещение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды. И не только мне. Но и все возлюбившие явление его. Значит, не только он один. И сегодня мы апостола Павла ставим в самый последний ряд. Апостол Павел, посланник к Римлянам, говорит, что Христос явился для того, чтобы спасти грешников, из которых я первый. И вот представьте, сколько людей говорят, что я первый, я первый, я первый. И апостол Павел находится где-то дальше, там, в хвосте. То есть это говорит о том, что наше понимание Слова Божьего очень важно. Другой аспект. Давид в своих псалмах говорит о том, что лучше быть на пороге дома твоего. То есть хотелось бы пребывать у порога дома твоего. И вот сколько нас говорит, что Господи, и мне бы быть у порога. Какой там должен быть порог, да? Сколько тысяч людей такие слова сказали. То есть это наблюдение, как мы используем Слово Божие, как мы к нему относимся. И когда прочитавшие Слово Божие, мы говорим о том, что мне надо быть у порога дома, а Господь предлагает больше. Тот, который Сына Своего не пощадил, предал его за всех нас. Он предлагает нам войти в радость свою, войти в радость Господина своего. Наследуйте благословенное царство уготованное, прежде создания мира. Бог не предлагает порог. Бог не говорит о том, что Он не ставит, что ты первый или ты второй. Он говорит, что все мои. Он знает нас. Он приготовил прекрасное. О том, что не видел глаз, не слышало ухо, не приходило на сердце человеку, что Бог приготовил. Это о чем говорит, братья и сестры? Много можно мест Священного Писания приводить, где часто мы его не стараемся даже понять. Не то, что неправильно понимаем, а не стараемся его понять. Еще одно из мест Священного Писания, это 14 глава Евангелия от Иоанна. Говорит, что Христос говорит, что в доме Отца моего обителей много. И задается вопрос, что Господь делает на небесах? Место готовит. Правильно? Неправильно. Это неправильно, братья и сестры. Господь говорит, что в доме Отца моего обителей много. А если бы это было не так, я сказал бы вам, я иду приготовить вам место. Братья и сестры, Христос, Он говорит, что в доме Отца моего обителей много. То есть Господь хочет, чтобы мы обращали внимание, как мы строим, как мы читаем. Что придет время, когда Господь позовет нас на свой суд, чтобы нам получить награду от Господа, чтобы мы были в том одеянии, которое Господь дал нам, в день нашего покаяния. Вчера мы разобрали такой вопрос, что человек, который однажды покаялся, он спасенный или нет? Да, он спасенный. Но Слово Божие говорит о том, что со страхом совершайте свое спасение. То есть это особый процесс, который начинается с момента покаяния и заканчивается в небесах, когда человек предстанет, когда Дитя Божие предстанет перед своим Господом. Братья и сестры, это серьезные вопросы, которые Господь хочет, чтобы на них обратили внимание, потому что враг не хочет, чтобы мы обращали внимание на Слово Божие, чтобы мы скрывались в нем, в имени Господа нашего Иисуса Христа, в Его Слове, чтобы мы его не изучали, чтобы мы не пользовались им. Это Его забота, это Его задача, чтобы Он нам не пользовался Словом Божьим, которое есть и хлеб, которое есть и молоко, которое есть серьезная,
крепкая пища, которая есть меч духовный, которая есть нашим щитом, когда мы можем прикрыться от нападения стрел лукавого. Братья и сестры, поблагодарим Господа, который дает нам возможность изучать Слово Божие, который сказал, что Дух Господа, Бога моего на мне, и Он помазал меня. Сегодня Он помазал нас Духом Своим Святым, через которого Он засвидетельствовал перед невидимым миром, что это мои. И это написано в Слове Божьем. Тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть детьми Божьими. Те, которые запечатлены обетованным Святым Духом, то есть поставлена печать принадлежности к Богу. Бог говорит, что это мои. И если это Его, то как с Ним Он не дарует нам и всего. Поблагодарим нашего Господа, помолимся Ему. Аминь.